Fox TV совместно с Anime Rap представляют. Shoot these motherfuckers straight out of the ground. После рождения на свет в нем заточили демона. При родах мама умерла, не понимал он, где она. Четвертый Казакаге приложил к этому руку, сделал из него оружие и обрел на муки. Благодаря силе Шукаку мог он управлять песком, но ненавидели его в деревне, гнали вон. Он был страшен, хоть и еще всего лишь был ребенком, и дядя Яшимару воспитал его с пеленок. Его хотели уничтожить, но не получилось. Мог доверять только себе, и что бы ни случилось. Он убивал своих врагов, его песок впитывал кровь, и от того, что был один, сделал другую любовь. Глаза его были жестоки, лишены эмоций. При нападении на Коноху превратился в монстра. Не ожидал, что его враг будет настолько сильным. Потерпел он поражение, но понял смысл жизни. Гара был непобедимым, но победили. В деревне было нелюбим, но полюбили. Ведь человек меняется, когда становится старше, когда уходит дальше, знает, что не прав был раньше. Гара был непобедимым, но победили. В деревне было нелюбим, но полюбили. Ведь человек меняется, когда становится старше, когда уходит дальше, знает, что не прав был раньше. После общения с Наруто сильно изменился. Нашел того, кто понимал его и подружился. Через 2 года титул Казакаге получил и делал для своей деревни все, не покладая сил. Он стал мишенью для организации Акацки, предводителем которой был странный парнишка в маске. Без опаски нападали, похищали джинчурики, и в их число входили шиноби из стран великих. Гара защищал деревню до последнего вздоха, и потому он был похищен, и дела были плохи. Он был на грани смерти, но вдруг помогла Коноха и вернула его к жизни Чиоба старуха. А в мировой войне шиноби был он генералом, командовал дивизией и сделал дел немало. Он победил отца еще второго Мизукаге, ведь не зря назначили его на должность Казакаге. Гара был непобедимым, но победили. В деревне было нелюбим, но полюбили. Ведь человек меняется, когда становится старше, когда уходит дальше, знает, что не прав был раньше. Гара был непобедимым, но победили. В деревне было нелюбим, но полюбили. Ведь человек меняется, когда становится старше, когда уходит дальше, знает, что не прав был раньше.